Здравствуйте, это магазин «Первый бытовой», Ленина 136. Видео по холодильнику Минск. Очень свеженький, отлично выглядит. Смотрите, цена у него 5900. На нем мы провели полную дефектовку, заменили компрессор, заменили фреон. Холодильник в отличном состоянии. Вы можете оценить. Вот новый компрессор. Достаточно интересный вариант для квартиры и для сада. Приезжайте. Ждем вас на Ленина 136, магазин «Первый бытовой».